Секреты китайской медицины, ценные советы о поддержании здоровья в подкасте «Будьте здоровы». Дорогие друзья, осенью изменчивый климат нередко ведет к понижению иммунитета. Многие начинают страдать от кашля. В Китае говорят, осенью из 10 человек 8 кашляют. В Поднебесной есть свои народные рецепты, как избавиться от кашля, которыми мы спешим сегодня с вами поделиться. Прежде всего, определим основные причины осеннего кашля. Их 4. Первое – вирусные или бактериальные инфекции. В этой ситуации продолжительность кашля может достигать 8 недель. Кашель такого типа не зависит от смены сезонов. Вторая – это аллергия на пыльцу от осеннего цветения. В Китае период осеннего цветения продолжается со второй декады августа до конца октября. Сначала люди мучаются аллергическим насморком, который позже перерастает в непрерывный кашель. Третья причина – это сезонное обострение хронических заболеваний, вроде обструктивной болезни легких, запущенного бронхита и так далее. Четвертое – это неинфекционное простудное заболевание, когда кашель появляется от переохлаждения дыхательных путей. Это нередко происходит осенью при большой амплитуде колебания температур, когда люди не могут подобрать одежду по сезону. Итак, несколько слов о способах профилактики осеннего кашля. Прежде всего, необходимо поддержать ослабленный иммунитет, обеспечить достаточное время сна, заняться укрепляющей зарядкой. Во-вторых, желательно придерживаться определенной осенней диеты. Необходимо отказаться от острой пищи, которая раздражает носоглотку. При этом советуют налегать на фрукты и овощи, а также в целом употреблять продукты и напитки с пониженной кислотностью. Если осень выдалась сухой, обязательно нужно поддерживать определенную влажность воздуха дома, пить больше воды. Что лучше есть для профилактики осеннего кашля? Первое – это белая редька с медом. Способ приготовления. Очистите редьку, нарежьте ее кусочками и залейте медом. Полученную смесь нужно разбавить в теплой воде в пропорции 1 ложка на стакан. Рекомендуется употреблять такой напиток 4-5 раз в день. Этот напиток будет полезным и для больных астмой. Второе – печеные мандарины. Печеные мандарины способны избавить от кашля. Это прекрасное отхаркивающее средство. Они особенно хороши для врачевания неинфекционных простудных заболеваний. Третье – очень полезен отвар груши с виноградным сахаром. По теории традиционной китайской медицины, груша помогает снизить жар в легких, обладает отхаркивающим действием. Отвар груши с виноградным сахаром очень эффективно увлажняет легкие и облегчает кашель. Такой отвар представляется идеальным напитком для осени. Также рекомендуем яичные хлопья с медом. Вода с медом помогает облегчить кашель, а яйцо же усилит этот эффект. Итак, способ приготовления. Разбейте сырое яйцо в чашку, взболтайте и залейте небольшим количеством кипятка, чтобы получить яичные хлопья. Охладите, добавьте ложку меда и несколько капель кунжутного масла. Такой суп рекомендуется пить по утрам до завтрака. Ну и последнее, пятое – это рисовая каша с китайским ямсом. Даже после того, как кашель отступает, многие продолжают испытывать сильную слабость. В этом случае рекомендуем есть жидкую рисовую кашу с китайским ямсом. Ямс питает селезенку, легкие и почки. Однако страдающим от запора от этого явства лучше воздержаться. Ямс вяжет.
Дорогие друзья, осенью особенно берегите себя и будьте здоровы!